Стук. История случилась с бывшей женой и ее отцом. Отдыхали они летом на даче. Она тогда еще девчонкой была. А дача, не дача даже, а домик однокомнатный с верандой в Подмосковье. Так вот, собрались жена бывшая, все годы девочка-подросток, с девчонками и мальчишками истории всякие страшные творить. Но и всплыла история кладбища, где якобы всякое творилось. Подбадривая друг друга, решили сходить к кладбищу. Ну такая бравада подростковая, а нам не страшно. Сказано, сделано. Подробно не буду описывать суть в том, как они шли по леску, что прилегал к кладбищу. Дело вечером было, но не стемнело еще. Позади них резко горн затрубил, отчего они перепугались и рванули обратно в деревню. Но вовсе суть не в этом. Естественно, бежали они быстро, только пятки сверкали. Отдышались, по добам разбрелись. И вот сидит, значит, она на веранде в тот же вечер, книгу читает. Отец в комнате спит. Раздается стук в дверь. А надо сказать, что входная дверь под углом к одному из окон на веранде. То есть можно глянуть в окно, не открывая дверь, и увидите, что перед дверью стоит. Так вот, подошла она к окошку, никого перед дверью. «Мальчишки, дураки!» — подумала. Все шутят. Вернулась к книге. Опять стук. Снова к окну. Он то же самое. Нет никого. Ну, решила перед окном посидеть. Поймать с поличным озорников. И в тот самый момент, когда она рассматривала в окно дверь, так в очередной раз дверь сотрясается от сильного стука. Ну понятно, тут кто хочет перепугается. Возле двери никого нет, но в нее стучат. Побежала к отцу. А тот проснулся, уже ворчит. Мол, какого хрена ты там долбится кто-то? Она ему все и выложила. Вернулись с отцом к окну, и тут снова грохот в дверь. Отец лица изменился. Услал девочку в комнату, сам же достал топор и остался на веранде. Через некоторое время стук прекратился. На следующий день подруга ее, закадычная, которая тоже на кладбище накануне ходила, рассказывала, что к нему ночью кто-то в дверь стучал. То есть неохотно, вспоминая эту историю, подтверждал, что, мол, так и было, но от толкований не сдержался.